Я хотел бы также сказать сейчас о некоторых дарах, которые Господь dal, на предварительном служении для сегодняшнего богослужения. O Senhor mostrou os dons que nós deveríamos estar prontos para evangelizar. Господь показал в дарах, что нам нужно быть готовыми к евангелизации, к свидетельству. E para isso, nós tínhamos que comer um pão excelente e também distribuir este pão. И поэтому для этого нам нужно есть очень хороший хлеб и этот же хлеб раздавать другим. Eu gostaria então de convidar os irmãos a abrirem o texto da palavra do Senhor, que está no livro de Êxodo, no capítulo 2, versos 20 e 21. И я хотел бы сейчас пригласить всех братьев и сестер открыть текст из Библии, Исход 2, 21, пастор, Isso, Êxodo. sim, Исход 2 глава, 20-21. Исход 2, 20-21. por favor, padre, pode ler. Давайте прочитаем. Он сказал дочерям своим: где же он? Зачем вы его оставили? Позовите его, и пусть он ест хлеб. Моисею понравилось жить у сего человека, и он выдал за Моисея дочь свою Сипфору. Аминь. Amém. Flávio, só para certificar, esse é o texto que fala da casa do pai ali, ele convidando Moisés para comer o pão, tá certo? Sim, tá certo, pastor. Ok. Então, o texto que nós acabamos de ler mostra uma fase da vida de Moisés quando ele fugia do Egito. В тексте, который мы с вами прочитали, говорится об этапе в жизни Моисея, когда он убежал из Египта. Ele havia cometido uma falha muito grave. Он совершил очень тяжелую ошибку, E agora, apesar de ter sido criado no Egito por Faraó, ele fugia da presença de Faraó. и несмотря на то, что он был воспитан в присутствии фараона, сейчас он убегает от фараона. Ele era um homem muito preparado. Ele tinha estudado nas melhores escolas, tinha muita cultura, mas agora era apenas um homem fugitivo. Он был очень хорошо подготовлен, был воспитан в разных школах, в культуре, да, но сейчас он просто человек, который убегает, беженец, по сути. E como homem fugitivo, ele estava errante pelo deserto, И как он, andando pelo deserto. да, и так как он беженец, да, он человек, который в итоге оказался в пустыне, идя в пустыне. E enquanto caminhava, a Bíblia diz que ele chegou a um poço onde haviam muitas pessoas em volta daquele poço. И Библия говорит, что когда он шел по пустыне, он подошел к колодцу, где было вокруг колодца много людей и других. Ora, para quem estava errante no deserto, achar um poço era uma coisa muito boa. То есть тот, кто является как странник в пустыне, найти колодец — это очень хорошо для такого человека. Mas o problema é que haviam pastores que se achavam donos daquele poço. Но была проблема в том, что там были пасторы, которые считали себя хозяевами этого колодца. E havia um homem naquela região chamado Reuel. И там был человек, братья, у кого это играет? И там был человек, которого звали Рагуил, E esse homem, ele tinha muitas filhas. и у этого человека было много дочерей. E aconteceu que as moças foram ao mesmo poço retirar água. И произошло то, что эти девушки, да, они в то же время как раз пришли за водой к колодцу. E a Bíblia registra que os pastores não permitiram que elas tirassem água. И Библия говорит о том, что пасторы эти, они не позволили, чтобы эти дочери набрали воды. Então Moisés se levantou, defendeu as moças e tirou água para todo o rebanho.
Итак, Моисей тогда подошел, защитил их от этих пастухов и набрал воды для всего стада, для всех овец. E elas então voltaram à casa do seu pai. И они потом вернулись в дом отца своего. E quando chegaram na casa do pai, Reuel, ele fez algumas perguntas. И когда они prишли в дом отца своего, Рагуилу, он спрашивал у них некоторые вопросы. A primeira pergunta era: por que viestes para casa tão cedo? И первый вопрос был, почему вы так пришли рано, E скоро? elas explicaram ao pai tudo o que tinha acontecido, como Moisés as tinha defendido e tirado água. И они ему рассказали все, что произошло, и как Моисей их защитил и начерпал воды для них. E o pai então fez a segunda pergunta: И тогда отец, он задает второй вопрос. por que deixaste lá o homem? Как бы где же он, зачем вы его оставили? E expressou toda a sua vontade, fazendo um convite: buscai o homem para que coma pão. И он выразил свое желание в том, чтобы, он, сказав свое желание, показал, что позовите его, пусть он хлеб ест. Ele então revelou a elas o plano que ele tinha. И таким образом, он открыл для них тот план, который был у него. Era de trazer aquele homem que era fugitivo, aceitá-lo na sua casa e alimentá-lo com o seu pão. Это привести этого человека, который был беглецом, привести его в свой дом и накормить хлебом. Meus irmãos, meus queridos, o texto nos mostra com muita clareza o momento profético que atravessamos. И, дорогие братья и сестры, мы видим в этом тексте очень ясно тот пророческий момент, который мы проходим. Porque aquele poço que estava ali, ele é um tipo do Senhor Jesus. Потому что этот колодец, который был там, он представляет Господа Иисуса. Porque o momento que nós vivemos é um momento onde muitas pessoas estão em volta do poço. Потому что в tот момент, в который мы с вами живем сегодня, есть много людей, которые вокруг этого колодца находятся. Em volta do nome de Jesus hoje se reúne todos os tipos de pessoas. Во имя Господа Иисуса, во имя Его, очень много людей собирается сегодня. Ali estão os fugitivos, necessitados, И там беглецы, те, которые нуждающиеся люди. em volta do poço estão as igrejas, Церкви вокруг этого колодца также. aqui no texto representada pelas filhas de Reuel, Эти церкви представлены здесь вот этими дочерями Рагуила. e estão em volta do poço até mesmo aqueles que se acham dono dele. И также вокруг колодца находятся те, которые считают себя хозяевами этого колодца. Hoje, em volta do nome de Jesus, se reúne muitos tipos de pessoas. Сегодня во имя Господа Иисуса вокруг Его имени очень много людей собирается Com diversos interesses. и с разными интересами. Nós estamos vendo, atualmente, um cristianismo que se afastou completamente do projeto de Deus. И сегодня мы видим актуальную ситуацию, когда христианство, оно оставило полностью Божий проект. Ele se envolveu de tal forma com aquilo que é material e terreno e passageiro, Они себя вовлекли настолько вот в ту область, которая является земной, материальной и временной, que ele não deixa o necessitado beber água. таким образом, что да, они даже не позволяют тому, кто нуждается, попить воды. Eles se acham donos do poço, donos da bênção, donos do Senhor Jesus.
Они считают себя хозяевами этого колодца, хозяевами благословения, хозяевами Господа Иисуса. Eles se reúnem em volta do poço e eles decidem quando o poço vai ser aberto. То есть они собираются вокруг колодца и сами решают, когда открывать этот колодец. E o necessitado fica de fora. O necessitado não consegue encontrar salvação. Таким образом, нуждающийся, он остается вне и не может получить спасение. Isso acontece quando nós perdemos o profético. Это происходит, когда мы теряем пророческое. Se perdermos o profético, se perdemos o projeto de Deus, temos somente uma religião em volta do nome de Jesus. Если мы теряем пророческое, если мы теряем, всего лишь становимся вокруг Господа имя Иисуса, собраны просто вокруг Его имени. Nós temos visto isso em todo o mundo. И мы сегодня видим это по всему миру. Que a religião se afastou completamente do profético e fechou o poço. То есть религия, она полностью отошла от пророческого, оставила его и закрыла этот колодец. E a consequência é muito ruim, não é? A consequência é que as pessoas se afastaram da verdade. И как следствие, очень плохие результаты этого, да, то, что люди, они оставили истину, они вне истины находятся. E muitas vezes nós estamos aqui como aquelas filhas de Reuel que voltaram para casa. И очень часто мы с вами находимся, как вот эти дочери Рагуила, которые возвращаются домой. Muitas vezes a igreja, ela quer ir mais cedo para a casa do Pai. Очень часто церковь хочет идти рано, в дом отца своего. Não é verdade? As Не lutas так ли? as lutas desse último instante que nós vivemos, elas nos apertam tanto que nós desejamos voltar mais cedo, nós desejamos que o Senhor volte. Сражения, которые мы проходим сегодня, да, так сильно давлеют на нас, что мы хотим встретиться с Господом Иисусом, да, мы хотим, чтобы Он вернулся поскорее. Às vezes nós enfrentamos nessa vida tantas situações que nós estamos como as moças ali, nós queremos voltar mais cedo para a casa do Pai. Иногда в нашей жизни столько ситуаций происходит сложных, что мы хотим, как вот эти дочери, да, побыстрее вернуться в дом отца. É justo sentir esse desejo. И это справедливо, да, иметь такое желание, естественно. Mas o Pai, ele quer ainda salvar o necessitado. Но отец, он хочет еще спасти тех, кто нуждается. Ele quer abrigar aquele que está fugindo de alguma coisa. Он хочет принять, защитить тех, кто убегает от чего-то. Nós temos visto nas nossas igrejas, as pessoas estão vindo de vários lugares fugindo dos problemas, fugindo das angústias, fugindo das tristezas, e elas estão se achegando. Мы видим в наших церквях, что люди приходят, которые бегут от проблем, бегут от горечи, печали, того, что они имеют, и приходят к нам в церковь. O Senhor mostrou nos dons que é nosso dever evangelizar. Господь показал в дарах, что это наша обязанность евангелизировать. E esse dever está justamente na pergunta que o Pai fez para elas. И вот эта обязанность, она именно выражается в том вопросе, который отец задал дочерям. Pergunta era: por que deixaste lá o homem? И вопрос следующий: почему вы оставили этого человека? Às vezes nosso desejo de ser arrebatados é tão grande que nós esquecemos que à nossa volta nós estamos cercados de necessitados. Иногда наше желание быть восхищенным, оно такое большое, что мы забываем, что вокруг нас очень много тех, кто нуждается. E o Pai fez
com que as moças voltassem lá no poço para buscar Moisés. И отец, он сделал так, чтобы дочери, они вернулись к колодцу, чтобы найти Моисея. É preciso, nesse momento do culto, entender uma coisa. И нужно понять нам сегодня вот на этом служении одну вещь. Para quem estava fugindo do deserto, achar o poço já era uma coisa muito boa. Для того, кто является беглецом в пустыне, найти колодец — это уже очень хорошо. Moisés conhecia o poço, mas não conhecia o pai. Моисей, он узнал колодец, где находится, да, но он еще не узнал отца. E há muitas pessoas nessa hora que recebem uma bênção ou uma libertação, mas não conhecem o pai. И многие люди сегодня также, они получают благословение, освобождение, избавление, но они не знают отца. E é dever da igreja fiel apresentar o pai a essas pessoas. И это обязанность церкви представить отца этим людям. É dever da igreja dar pão a ele, Это обязанность церкви дать им хлеб. evangelizar, trabalhar, trabalhar, trabalhar até o fim. Евангелизировать, и работать, работать, работать до самого конца. Os irmãos vejam que elas tiveram que voltar lá no poço para buscar Moisés. Посмотрите, братья и сестры, что им нужно было вернуться туда, опять к колодцу, чтобы найти Моисея. E ensinar para Moisés o caminho para encontrar o Pai. И научить Моисея пути для того, чтобы он мог встретиться с отцом. E Moisés aceitou o convite. И Моисей, он принял это приглашение. E quando os dois se encontraram, Moisés e o Pai, aconteceu algo extraordinário. И когда двое встретились, Моисей и отец, произошло нечто удивительное. Porque os irmãos vejam, Faraó que tinha criado Moisés, queria agora a sua morte. Потому что мы с вами видим, что фараон, который воспитал Моисея, теперь хотел его умертвить. E o pai que ele não conhecia, queria salvá-lo. И отец, которого не знал Моисей, он хотел спасти Моисея. Essa situação é a situação atual. И эта ситуация актуальная сегодня. O mundo que criou as pessoas é o mesmo mundo que agora quer a morte das pessoas. Мир, который воспитал людей, этот же самый мир хочет их смерти. Mas um pai que elas não conhecem quer salvar essas pessoas. Но отец, которого люди не знают эти, он хочет их спасти. E a Bíblia diz que Moisés sentou à mesa com o pai И Библия говорит, что Моисей, он сел за стол с отцом, e o pai fez a ele um convite. и отец пригласил его, сделал ему приглашение. O pai disse a ele: Olha, eu não tenho homens na minha casa, eu só tenho moças. Он говорит так, что у меня нет мужчин в доме, есть только женщины, девушки. Você gostaria de ficar comigo? Ты хотел бы остаться со мной? E a Bíblia registra, em português, pelo menos, tem uma palavra muito interessante na Bíblia. И Библия очень говорит интересно, есть слово такое очень интересное в Библии, особенно в португальском. Ela diz que Moisés consentiu em morar com ele. Написано, что Моисей, у нас написано, что Моисею понравилось жить у сего человека. Inrusso está escrito Moisei gostar de viver com Então, esse pessoa. a salvação não é por força, То есть спасение, оно не через силу происходит. a salvação é por gosto, é por consentimento. А spасение, оно как бы, когда это нравится, да, когда это тебе дает радость, да, No- нравится. Nós, um dia, todos nós fomos fugitivos.
И однажды мы все с вами были вот этими беглецами. Cada um de nós veio fugindo de alguma coisa. Каждый из нас бежал от чего-то, от каких-то вещей. Eu, por exemplo, sei muito bem do que é que eu vim fugindo. Я, например, очень хорошо знаю, от чего я убегал. Todos nós chegamos a essa obra do Espírito fugindo de alguma coisa. И все мы, кто пришел в эту работу Духа Святого, все от чего-то убегали. E houve uma igreja que nos acolheu, И была церковь, которая приняла нас, que nos evangelizou, которая нам евангелизировала, que nos ensinou a palavra, которая учила нас Слову que nos apresentou ao Pai. и которая представила нас Отцу. E nós descobrimos que o Pai tinha um projeto para nos salvar. И мы узнали и поняли, что Отец имеет проект, чтобы нас спасти. E nós consentimos em morar com Ele. И нам понравилось, мы были радостны жить вместе с Ним, с Отцом. Nós não achamos um dono de um poço. И мы не считали себя хозяевами этого колодца O dono de uma religião, или хозяевами там религии. um líder religioso. Там лидер религиозный какой-то, да? Não, nós tivemos um encontro com o nosso Salvador. То есть мы не с каким-то лидером встречались религии, да, а встретились именно со Спасителем. Porque Faraó, no passado, queria nos matar. Потому что фараон в прошлом хотел нас умертвить. E o Pai que nós não conhecíamos queria nos salvar. И Отец, которого мы не знали, он хотел нас спасти. E nós estamos morando com o Pai até o dia de hoje. И мы живем с Отцом до сегодняшнего дня. Assim, meus irmãos, é nosso dever И таким образом, дорогие братья и сестры, это наша обязанность evangelizar e trazer o necessitado até a presença do Pai. евангелизировать и приводить нуждающегося в присутствие Отца, E dar a ele o direito de sentar à mesa do Pai. чтобы у него было это право сидеть рядом с Отцом за столом De desfrutar da comunhão и вкушать от общения e comer o pão и есть хлеб e ter uma morada. и иметь место жительства. E assim, esse é o nosso dever. И это наша обязанность. O Senhor mostrou claramente que Ele quer capacitar os irmãos de Samarcã Господь очень ясно показал, что Он хочет дать эту способность братьям и сестрам в Самарканде, это благословение para essa tarefa, para esse trabalho, для этой работы, de buscar o fugitivo, чтобы искать и находить беглецов, убегающих, de não permitir que os donos do poços religiosos atrapalhem a bênção. и не позволять, чтобы вот эти вот хозяева, которые считают себя хозяева колодца, они не мешали им спасаться, De ensinar ao necessitado o caminho para ele encontrar o Pai. учить пути тех, кто нуждается, чтобы они встретились с Отцом. Assim que Deus os abençoe nesse trabalho. И да благословит Господь нас в этом труде. Amém. Tem uma visão. Есть видение. Na visão, eu via que um anjo estava com a trombeta já para levar a boca para tocar. Был показан ангел с трубой, уже готовый к тому, чтобы протрубить в эту трубу. E a nossa posição diante desse anjo era de muita reverência, porque nós sabíamos a seriedade daquele ato, daquele momento. И наша позиция, отношение к этому было очень такая почтительно. Мы с почтительностью относились, потому что понимали важность вот этого момента, который произойдет, когда ангел, он протрубит. Mas eu via que uma ordem foi dada ao anjo para que ele aguardasse mais um tempo e metade de outro tempo. Но я видел, услышал, как было сказано, дано указание этому ангелу, чтобы он
ожидал время и полувремя, полвремени. E uma palavra foi dada dizendo: ainda há muitos a salvar. И было продолжено, было сказано, что есть еще много, кого необходимо спасти. Imediatamente caía sobre nós um orvalho de óleo, de azeite. И сразу же на нас упала такая роса, которая была как масло. E esse azeite, ele trazia para nós um conforto muito grande. И это масло, оно дало нам очень такой большой комфорт, спокойствие такое. Era um refrigério e também era um sustento para uma caminhada que nós ainda íamos fazer. Это было также как освежение для нас, мы освежились, и это было подкрепление для нас, чтобы мы могли идти тем путем, который нужно было нам пройти. E nós saíamos pelas ruas, pelos lugares, pelos campos, em busca daqueles que haveriam de se salvar. И мы вышли на улицы, на разные места, поля, и искали тех, которые должны были быть спасены. E nós ficávamos pensando, esse tempo e metade de um tempo não pode ser muito demorado, o Senhor tem pressa. И мы понимали, что вот это выражение время и полувремя, это не было каким-то большим промежутком, да, и Господь, Он не будет, это, то есть Он спешит, Господь спешит. Nós ficávamos muito alegres e éramos muito fortalecidos para fazer esse trabalho. И мы были очень радостны и очень укреплены, и силы имели для того, чтобы совершать эту работу, этот труд. Mas a expectativa era de que o tempo estava muito próximo. Но ожидание и понимание в нас было того, что время, оно очень близко к Passou a завершению. visão. Видение закончилось. Bem, pastor Maurílio pode trazer o discernimento, né? O discernimento da visão é aquilo que o senhor já tem nos falado desde o início do culto. Господь уже говорит нам об этом, в том же, что говорилось в видении, да, с самого начала служения. Nós estamos prontos para o arrebatamento e até desejamos que ele aconteça. Мы уже готовы к восхищению, даже очень желаем, чтобы оно произошло. Mas não nos compete definir o tempo. O tempo está dentro da economia do Senhor. Но это не наша как бы власть или компетенция, да, устанавливать времена и сроки. Все эти времена и сроки, они во власти Господа, Бога. Então, enquanto nós temos esse tempo breve da espera até o arrebatamento, temos que trabalhar. И когда мы с вами живем в это время вскоре, да, время ожидания восхищения, важно работать, трудиться в это время. Temos que estar nas mãos do Senhor como vasos úteis para o trabalho. Важно быть вот этими сосудами, использованными, эффективными, да, в труде Господа, в Его как бы сосуде. Especialmente de evangelizar aqueles que ainda não conhecem a salvação. И особенно евангелизировать, говорить о спасении тем, кто еще не знает, не познал спасение. E quando o Senhor voltar, a Bíblia diz que bem-aventurado aquele que o Senhor o encontrar fazendo assim. И Библия говорит, что благословенны те, блаженны те, которые, когда Господин вернется, Он застанет своих слуг в этом труде, в этой работе. Né? Aqueles que, quando o Senhor voltar e eles estiverem trabalhando, eles vão ser felizes. Когда Господь вернется и найдет слуг своих работающими, трудящимися, эти слуги будут счастливы, радостны. Entendo que esse é o discernimento da visão. Такое развлечение этого видения. Uma revelação, pastor. Amém. Pode trazer. Было откровение. O senhor revelou que tem uma senhora que está participando do culto, que ela está passando por problemas terríveis dentro de casa e com a família também. Господь показал, что есть одна сестра, которая участвует в этом служении,
женщина, да, сестра. И она проходит очень большие трудности внутри своей семьи. E ela está se sentindo assim enfraquecida, triste por causa da situação. Из этой ситуации она ослабевает, да, и очень печально. Mas só que durante a mensagem de hoje, essa palavra que foi trazida veio como um bálsamo sobre a vida dela. E ela saía totalmente restabelecida na sua força para servir o Senhor. Но когда передавалось слово, это было для нее как освежение, как такой бальзам, который ее укрепил, подтвердил, да, и она выходит очень обновленная после этого служения. Você Pela entendeu? revelação, pastor. Tá bem. Você entendeu o que é bálsamo, né, ô Pavel? É um alívio, Sim, né? sim, sim. O Tá bom. bálsamo cantares tem também. E você usou a expressão para mostrar que é um alívio. Sim, eu falei refrigério, ela sentiu bem, Isso. fortalecendo. Amém. É claro que essa revelação, ela está falando de um problema específico, não é? Mas durante a palavra o Senhor já operou uma bênção na vida dessa irmã, né? То есть Господь показывает, что была определенная проблема у сестры, да, но во время слова Господь действовал и dал ей благословение. Amém. Sim. Eu mesmo? É você mesmo. Tá bom. Tá bom. Sempre nosso Deus e Pai, nós Senhor. clamamos uma vez mais pelo poder do sangue de Jesus. Господь наш Бог и Отец, мы снова взываем о силе, которая в крови Господа Иисуса. Amém, Senhor. Pedimos que a tua mão de poder esteja estendida sobre a igreja de São Marcão. Мы просим, чтобы Твоя рука силы, она была простерта над церковью, Preparando os teus servos para este grande trabalho. Amém, Senhor. приготовила Твоих слуг к этой великой работе. Pedimos que a igreja de São Marcão seja um instrumento valioso nas tuas mãos. Просим, чтобы церковь была ценным инструментом в руках Твоих, Para que muitos possam chegar à casa do Pai. и чтобы многие еще могли прийти в дом Отца. Pedimos assim que o teu Espírito possa ajudá-los nessa tarefa. Мы так просим, так, чтобы Твой Дух Святой мог помочь им в этом труде. Glorificamos o teu nome por este culto. Amém. Прославляем Твое имя также за это служение, E em teu nome também queremos dizer и во имя Твое также хотим сказать, que a graça maravilhosa do Senhor Jesus, чтобы чудесная благодать Господа Иисуса, o amor de Deus, nosso Pai, любовь Бога, нашего Отца, e a doce comunhão do Espírito Santo do Senhor сладкое утешение Духа Святого Господня, repouse sobre os irmãos agora e para sempre. Amém. Aleluia. да пребудет со всеми братьями и сестрами сейчас и во веки. Аминь.